меня редкая болезнь. Меня убивает дневной свет. Мои враги — солнечные лучи. Надо признать это навсегда. И с каждым годом будет только хуже. Поэтому днем я сплю, а ночью живу, пою, гуляю. Привет. Что я ему скажу? Привет, я годами наблюдала за тобой из окна и следила за каждым твоим шагом. Я Чарли. Кейти. Может, сходим сегодня куда-нибудь? Днем я очень занята, но вечером будет здорово. Чем сегодня займемся? Мне хочется кучу всего. Послушай, Кейти, ведь Чарли так и не знает. Я скажу, но позже. Хочу еще чуть-чуть побыть по-настоящему счастливой. Почему ты так долго об этом молчала? Прости меня. Кейти, мы обязательно что-нибудь придумаем. Любить и быть любимой — это самое большое счастье.